Как лечить и лечение храпа? Храп вызывается сужением верхних дыхательных путей во время сна. Это может быть из-за больших миндалин, мягкого неба, язычка длинная или чрезмерная дряблая ткани в горле. Все эти области отдохнуть во время сна. В других случаях, заложенность носа от аллергии или деформациями хряща между двумя сторонами носа может способствовать сужению дыхательных путей. Тем не менее, наиболее частой причиной сужения верхних дыхательных путей является язык-мышца, которая становится слишком расслабленной во время сна. Когда расслабился, он засасывается обратно в горло с каждым вдохом. Поскольку храп возникает, когда воздух проходит быстрее через узкую трубу, чем через широкий один, это быстро движется воздух вызывает расслабленные мягкие ткани горла вибрировать. Именно эта вибрация, которая создает звук храпа. Наиболее распространенные причины храпа. Лежачем положении тела, лежа лицом вверх. Большие миндалины, длинное мягкое небо или язычка. Язык, который расслабляет слишком много во время сна. Избыточный. Заложенность носа от простуды, аллергии или деформациями хряща внутри носа. Менопауза. Употребление алкоголя, медикаментов или табачных изделий в течение 6 часов идти спать. Гипотиреоз. Храп является вибрацией дыхательных структур и в результате звуки за труднодоступное движение воздуха во время дыхания во время сна. В некоторых случаях звук может быть мягким, но в большинстве случаев, это может быть очень сильным и неприятным. Храп во время сна может быть признаком, или первый сигнал тревоги, обструктивного апноэ сна, СОАС. Исследователи говорят, что храп является фактором лишения сна. Национальная храпа-неделя управляется Британской храпа и сна ассоциацией апноэ. В 2016 году неделя осведомленности работает с 25 апреля 29 апреля и надеется помочь пострадавшим от СПАД храпящего. Храп, как известно, вызывает лишение сна к храпе тех, кто вокруг них, а также сонливость в дневное время, раздражительность, отсутствие внимания и снижение либидо. Кроме того, было предложено, что это может вызвать значительный психологический и социальный ущерб больных. Многочисленные исследования показывают положительную корреляцию между громким храпом и риском сердечного приступа, около плюс 34% шанс, и инсульта, около плюс 67% шанс. Хотя храп часто считается незначительный недуг, храп может иногда страдать значительное ухудшение образа жизни. Судебный процесс между субъектами Армстронг и Д.Р. обнаружили статистически значимое улучшение супружеских отношений после того, как храп был хирургическим путем. Это было подтверждено доказательствами от Гал и Сафт. Картрайт и Найт и Фицпатрик и Д.Р. Новые исследования связывают громкий храп с развитием атеросклероза сонных артерий. Показали, что храп-колебания передаются в сонную артерию, выявляя возможный механизм повреждения сонной артерии храпа ассоциированных и развития атеросклеротических бляшек. Эти исследователи также обнаружили усиление храпа энергии в сонных светового потока при определенных частотах, добавляя к этому сценарию. Вибрация сонной артерии с храпом также дает как потенциальный механизм атеросклеротического разрыва бляшки и, следовательно, ишемический инсульт. Исследователи также предполагают, что громкий храп может создать турбулентность в сонной артерии кровотока. Вообще говоря, увеличение турбулентности вызывает раздражение клеток крови и ранее был вовлечен в качестве причины атеросклероза. Засорение и, как правило, из-за одного из следующих действий. Горло-слабость, в результате чего горло закрыть во время сна. Миспосития челюсти часто является причиной напряженности в мышцах. Ожирение, что вызвало жира собираться внутри и вокруг горла. Препятствие в носовой проход. Обструктивного апноэ во время сна. Ткани в верхней части дыхательных путей соприкасаются друг с другом, в результате чего вибрации. Миорелаксанты, такие как алкоголь или других наркотиков, расслабление мышц горла. Спящий на спине, что может привести к языку, припадая к задней части рта. Почти все методы лечения храпа вращаются вокруг очистки закупорки в дыхательный проход. Именно по этой причине храп рекомендуется, чтобы похудеть,
Чтобы остановить жир от нажатия на горле, бросить курить, курение ослабляет и засоряет горло, и спать на их стороне, чтобы предотвратить язык блокировать горло.